Так, на продолжение вечернего видео вот этого в Алуште 26-го столовая по-домашнему оккупировала вот эту вот пагоду японскую. Когда-то тут было другое заведение, сейчас вот эта вот столовка с бешеными ценами, я бы иначе не сказал. Как-то заходил туда, там наложить 100 грамм это 100 рублей. Я не знаю, конечно, у кого такие деньги есть. Котлета там 200 рублей, чуть-чуть. Так что по полной, я говорю, вас тут распотрошат. Лежат с вас вынут. Так, вот это вот комары кусают, блин. Комары кусают. Не представляете, это, короче, памятник первому. Сейчас там звезда будет наверху. Вон там звезда видно, да? Сейчас не видно. Короче, это могила первые революционеры, которые были. Вот это вот. Ну, которые царя там свергли, то все, вот это их как бы надгробие, я так понимаю, да? Там табличка есть, но мы сейчас ничего не прочитаем, к сожалению, наверное, да? Удастся, нет, приблизить. Удастся, нет. Ну вот читайте, если. Меня комар кусает, ё-моё. Читайте. Вот на стоп ставите и читайте. Так, вот, короче. Так, ну и что, пошли мы. У меня ноги комары кусают, руку кусают. Ну, комары здесь по сравнению, конечно, с нашими сибирскими ерунда, но все равно неприятно. Тут аллея вот эта вот центральная у них. Все равно неприятно, когда кусают. Я вроде уехал от комаров, а они тебя тут ждут. Вот можно гулять тут посюда. А здесь уже аттракционы непосредственно. Аттракциончики, машинки вот тут всякие, пожалуйста. Батутики. Ну, это для детишек такое все классические забавы. Тир пневматический. Рыбки, машинки, батутики. Ну, ничего такого. Что-то такого сверх, такого сенсационного. Вот почему-то в Алуште нету. Не знаю почему. На лошадке могут его покатать. Вот в Судаке там более-менее еще аттракционы. Вот тут что-то ни черта нету. Какие-то они все примитивные. Такие детского уровня. Вот в Судаке там аттракционы. Ого. Или может я еще не дошел. Хорошо. Немножко душновато, но это, в общем, привет, как бы, да, но все равно хорошо. Люди ходят вот такими большими количествами, человек по 10, 15, я не знаю, они все приезжают вместе или как? Удивительно. Таких вот одиночек мало, в основном семейные. Ездят. Так, тут тоже что-то какая-то кафе, бар. Так, и чё? Куда мы здесь придем? Вот тут еще фрукты продают, вон там. Фрукты, овощи. Ну, фрукты, да, тоже так дорого все, конечно. Ну, курорт, что хотите. Разве может быть дешево на курорте? Ну, когда-то было, но это уже и не помнит никто, когда было дешево. Здесь уже... А тут, кстати, в Алуште замечательный вот этот парк большой. Большой парк. Кстати, тут почему-то ветки, куча веток. Видно, нет?
Вот лежат куча веток. Наверное, повалило ветром или чем тут, дождями. Да, в основном семейные, чтобы вот так вот одиночные какие-то отдыхающие, таких и нету. Такие фонарики стоят, но они довольно редко стоят. То есть в парке такое затемнение конкретное, такое чувство дремучего леса. А, вот смотрите, какая штуковина светящаяся. Ну тут хоть постарались, сделали. Да, и замечательно то, что территория парка, она большая, много деревьев. Смотрите, да, вот это все там деревья. И вот здесь вот такая вот, смотрите, подсветочка, да, у нас туда уходит. Куда-то можно туда уйти. Можно сюда уйти, я даже не знаю. Ну, а мы сюда вот пойдем, в эту сторону. Это кто такой с колючками? Рыба еж? Рыба еж, да? Вот она такая рыба еж. Тут детские какие-то развлекушки. Ночные. И тоже нифига не освещенные. Могли бы здесь пару прожекторов поставить, да? Таких мощных, нифига. Нифига. Экономия. Так, и куда мы это пришли? Алуштинский дельфинарий. Вот кто дельфинчиков не видел, да, как они синхронно прыгают, вот можете сюда прийти. Еще одна рыбка. Рыба-еж. А тут что такое? ФГБУ, тренировочный центр спортивной подготовки сборных команд России, Крымский, Министерство спорта Российской Федерации. Вот что оказывается. Вот здесь идет ремонт. Счастье. Так, и куда мы это вышли? А, вот куда. Вот это я не снял. Вот эту вещь. Вот это вот этот парусник. Вот этот я не снял, Алушта написано. Видно, да? Кораблик. Там лазят карапузы. Вот он такой вот. Ночью, если смотреть, вот он так выглядит. Герб Алушта, видать, это нарисован. И надпись Алушта. Мне так кажется, что герб Алушта. Может быть, это что-то другое. Вот так вот. Так, ну и здесь аллея. Вот, может по той пойти в стороне. Так, здесь площадка вот такая интересная. Для чего-то крытая. Видать, тут кафешка была какая-то. Но сейчас ничего нету. Так, ой, там люди где-то внутри находятся и разговаривают этого леса. А, там еще детская площадка одна. Опять не освещенная. Было туда. Сейчас мы туда пройдем, там тоже интересно. Смотрите, кстати. Видно, да? Один горит, один не горит. И причем вот следующее, да? Тоже один горит, другой не горит. О, видно, да? Сейчас поближе. То есть лампочки тут особо не стараются. Или наоборот, в целях экономии их не вкручивают или выкручивают. Так, а я хотел вот тут штуковину вам показать. Тут интересные какие-то композиции. Такие вот. Вот это что такое? Я не понимаю вообще.
Что это? Дырка какая-то. Смотрите, дырка. Можно туда руку просунуть можно. Что эта дырка означает? С двух сторон она такая. Дырка вот эта вот. Короче, я не знаю. Тут вообще какая-то трещина. Тут из части трещина. И с этой стороны вот здесь вот еще один арт-объект. Это что такое? Как вы думаете? Это у него типа эти клыки, да? Клыки. Ноги такие вот у него. Что это такое? Что есть это такое непонятное? Запах такой у него хитрый. Что это такое? Мы же можем прочитать. Что это такое? У нас для этого есть вот эта штуковина. Сейчас я уравню. Так, хоботоносец дерево. Это этих с частной коллекции Александра Лебедева и Елены Перминовой. Угу. Это что? Отель море-то есть вот это вот это. И еще одна тут скульптура супер-пупер. Вот это вот. Так, резкость наводись. Резкость навелась тоже. Смотрите. Из железа, что ли, он сделать? Можно потрогать? Да. Такой вот железный. Это, по-моему, что-то с Майнкрафта. У меня такое ощущение. Смотрите, какая штуковина. Вот с этой стороны лампочка. Тут, наверное, лучше видно будет. Какой-то зверь, короче, с хвостом. Вот у него хвост. И из кубиков он такой вот. Вот это, по всей видимости, у него уши. А это у него морда. Я так предполагаю. Так, и читаем, что это такое. Так, раз. Зажали. Так, яркость добавляем. Собаки 2-2. Отель море, он Спайн Resort Металл 2017. Андрей Любинский. Ну, слушайте, круто. Что вот такая есть здесь композиция интересная. Все-таки хорошо. Что-то новое такое поставили. Так, ну и мы пройдемся вот в том направлении. Посмотрели. Да, вот смотрите. Один горит, другой не горит. Гулять, конечно, вообще замечательно. Если не мелкие комарики, которые, в общем, редко предстают. В общем, супер. Так вот вечером пройтись, легкие свои прочистить. Просто замечательно. Все лавочки заняты людьми, люди сидят, расслабляются, релакс. Вот так вот. Одним кадром снимаю я все, чтобы не... вот тут вот тоже детская площадка, тоже не освещенная. Да что у них тут? Как раз вот эти места-то, по идее, надо и освещать. Они почему-то не... Я не знаю, что парк аттракционов-то нету или где-то в другом месте он. Надо будет посмотреть.
Это похоже в обычный парк, вот прогулочный, такой вот, с такими мощными деревьями. Кроны у них тоже такие развесистые кроны. Да. Тихо, хорошо, вот здесь не гремит вот эта вот музыка, не громыхает. Сейчас туда подойдем, там уже будет оно все громыхать. Смотрите, какие ветки у них гигантские. Просто гигантские ветки, видно, да? Свисают деревья. Как они называются, я не знаю. Ну, в той стороне вот этот парк, который мы проходили уже. Аттракционы, вернее, все. И вернулись мы вот обратно к этой стелле. Катаются, видите, позбивать людей. Нет, людей сбивать не надо. Ну и все. Мы тут обошли все это дело, осмотрели. Набережную я снял. Вот если сюда можно еще пройти, да? Тут что у нас интересного в этой стороне? Давайте тут еще, ладно, поснимаем. Здесь вот эта дорожка вверх идет туда. Дорога сюда идет. Многочисленные ресторанчики. И вот мы идем вверх. Там я вижу бегемота. Вот он бегемот. Также на самокатах. Хорошо, у них фары светятся еще. Да? Бегемотик. Так, ой, я тут вижу какой-то камень. Что это такое? Сейчас снимем, что за камушек такой. Хорошо тут подсвечено. И там вообще ничего не видно было. Под лежачий камень вода не течет. Прочитал, теперь иди, сделай что-то хорошее. Нормально, да? Правильно. Пошлите делать добро, как называется, как говорится. А, вот здесь вот, смотрите. Дача. Гольца какого-то. И здесь вот, смотрите, Страж Империи. Тут какой-то музей, и, по-моему, тут находится такой довольно интересный отель. Что за надпись? Российская Федерация, государственная система объект отель Страж Империи. 4 звезды. О, ничего себе. Вот это да. А тут что за штуковина? Как-то внутрь попасть сюда. Там иллюминатор такой. Интересно. Что-то там внутри происходит. Забронировали экскурсию квест каюты. Тут жить можно, видать, да? Научный развлекательный центр, он написан. Так, и тут какая-то парковочка вот здесь вот. Темная такая. Страж Империи. Так, информация по посещению Страж Империи с 10 до 17. Взрослый билет 800, детский 400, дети до 5. Что значит детский? Непонятно. 800 рублей, короче. Ого-го. Что же там такое-то, а? Дают за эти бабосы. За 800 рублей вам предлагают. Ну, хотя сейчас везде все такое дорогое. Вот, допустим, вот эти вот парк миниатюр. Вот эти вот
скульптуру 700 рублей. То есть там особо-то такого. Я вот был там давно уже, да, несколько лет назад. Даже идти неохота туда, потому что там все то же самое. Ну, может быть, там пару каких-нибудь этих добавили. Потом они все примерно одинаковые, что вот в Алуште, что где там еще есть у нас в других городах Крыма, короче. Все примерно одинаково. Так, это мы вышли на улицу Ленина, да. Ну, тут я уже туда не пойду. Далее вот это супер-пупер. Вот такая улочка. Чем-то она напоминает в Ялте. Вот это есть Пушкинский проспект или как он? Пушкина. Тоже. Ну, там речка рядом бежит, а тут как бы просто вот эти вот магазины и прогулочная зона с лавочками. Такие лавочки есть. Во. Крымские сладости. Вот кто хочет сладкое, есть, пожалуйста, сюда. Так, а здесь мы видим вот эти шары, но они почему-то здесь не светятся. Зато светятся вот эти шары. Причем только один из них. Почему-то. Почему один? Или эти тоже светятся, но слабо как-то. Или это от того свет идет. Да. Вот эти шары не светятся. Почему? Вопрос. Хотя вроде бы сезон. Надо сделать все такое красивое для туристов. Но вон шарики тоже не светятся. Лампочки кончились, что ли? Не заказали вовремя. А, вот здесь вот надо туда подходить. Или пройти все-таки. Колоннада. Там вот памятник Николаю II жене и родственникам его. Ну, как всегда, много-много людей здесь. Вот. Сейчас фотографироваться уже не время, да, как бы, но можно посмотреть. Вот такой вот памятник. Недавно совершенно поставили его. Так, ладненько, пойдем дальше. Там вот набережная громыхает, живой звук. Ой, меня комар опять укусил. Да чтобы они, проклятые комары эти. Ай, блин. Ой, блин. Ё-моё, почесать охота даже. Сейчас я почешу, да пойду дальше. Света не хватает явно. О, а тут шарики вот эти. Кстати, вот здесь вот светятся рядом. Но вот эти не светятся опять. А те светятся. А, тут, кстати, картинная у них галерея. Вот в отличие от Ялты, в Ялте там все на улице, это картины продают. Да, здесь они все вот так вот культурно спрятаны туда. Ну да, вот эти шарики здесь светятся. Прикольно, прикольно. Так, а тут что у нас? Столько света. Столько света здесь. Это вот вы наряжаетесь этими какими-то королевская одежда.
и начинают вас фоткать. Такие софиты мощные. Все, пожалуйста, профессиональная съемка. Вы королева или король или принцесса. Дешево, да? Маме и папе, детям. Балкон. Прикольно, да? Подсветочка такая. Wine and Grill. Кафе. Вот проход. Вот эти колонны. Две. Опять любовь. Кафе Ника. Тоже с колоннами. Это я уже тут вернулся, короче. Такая обстановочка. Просто глянем сейчас, сколько людей. В 9 часов 27 минут. Вот столько людей. Ух. Еще на этих всяких самокатах катаются. Ой-ой-ой-ой. Это жутко. И дети, и все подряд, короче. А вот что курорт. Ну тут без слов. Все, по-моему, ясно, да? Все, по-моему, ясно. 26 июня 2021 года. Прикольно играет он. Бум-бум-бум. А я люблю Алушты. Вот к этой вот надписи подойдем. Вот. Так. Ну и все, в общем-то. Вот такое сейчас море у нас шикарное. Тут все грохочет. На этом я съемочку прекращу. Всем пока.